Clearwater, Florida, beautiful park, the ocean, Aller Zanovsky reads her Christian poems in Ukrainian language, in Russian language, and in English. Ісусе, найдорожчий в світі ти, без тебе я живу, як на вокзалі, хотіла я далеко утекти, але без тебе жить не можу далі. Хоч ти мені не брат, не чоловік, без тебе все життя моє пропаще, бо я тобі повірила навік, а з вірою жити набагато краще. Тебе я часто бачу у вісні, твоє ім'я в молитві я шептала, для тебе я співатиму пісні, з тобою я нова людина стала, я не існую більше в пустоті. Ти, наче сонце, душу мою грієш, одну надію маю у житті, що в вічність двері ти мені відкриєш. Твой Господь і всемогущ і благ, Бог избытка, все восполнят нужды, Он тебе помощник, а не враг, и твои дела ему не чужды. От него исходит лишь добро, изобилен твой Отец Небесный, от него и хлеб, и серебро, и премудрость от него, и песни. Ты спокоен можешь быть всегда под охраной истинного света, и с тобой не справится беда, потому что верен Бог завета, потому что Он ценой креста за твои ошибки расплатился, чтобы омытый кровью Христа ты душой и телом возродился. И теперь ты праведен и чист, и сегодня жить начнешь ты снова, и твоя судьба, как белый лист, в ожидании творческого слова. When I'm in Christ, I'm feeling better, my life is vibrant, new and fresh, my mind is ruling over matter, and Holy Spirit enters flesh. And I'm honoring and blending my human nature with divine, and heaven seemingly is sending eternal call, arise and shine.